Укладку новых труб в траншею по улице Радищева сотрудники генерации начали со стороны улицы Советской. Сегодня работы велись возле первой школы. Капитальный ремонт магистральной сети выполнялся не без сложностей. Пришлось делать новые проекты, потому что данная трасса находилась без компенсаторов, без неподвижных опор. Ширина канала тоже не позволяла положить туда трубу. Сделали проектные работы, строительные работы. На данный момент уже трубы почти уложены. Новые трубы в траншее стыкуют термоусадочными муфтами, которые при нагревании создают идеальный герметизирующий слой. На данный момент у нас уже ремонтные работы на завершающем этапе. Сегодня уже производим врезку обратного трубопровода. Сейчас у нас ГВС потребителей запитан по временной схеме. На среду мы планируем сделать вторую переврезку. Затем будет выполняться промывка теплосетей и наладочные работы. На время проведения капитального ремонта с июля без горячей воды остаются жители 47-го дома по улице Пушкина. Она вернется в жилые помещения вместе с подачей тепла, то есть в ближайшие дни. В дальнейшем мы планируем по этому дому работаем по восстановлению старой схемы, которая была до. То есть раньше, там 10 лет назад, он был запитан с другой ветки. И я думаю, в течение года мы этот вопрос решим, чтобы больше такого не было. Что касается отремонтированного участка теплосетей, то запустить его в работу в генерации планируют до конца недели. Кристина Рыбина, Александр Матвеев, телеканал Рыбинск 40.